всем, кто, есть, кто в зале, всем, кто принял участие в голосовании. Я от всего говорю спасибо именно вам, как достойному оппоненту, как человеку, у нас сотрудничество, будущем, который у нас в, в э, Если э, по тем, что там можно, я сейчас буду ну, выступить там, да, в то есть... Что я что сам, не так хочу сказать, я не собираюсь делать революцию, я собираюсь делать то, что делал до этого. Я очень сильно надеюсь, что э, все депутаты, которые у нас это без исключения, через какое-то время сотрудничают с нами со всеми, будут вот, иметь общее мнение о договорах. В целях, очень сказать, есть наши заказчики, есть элементарные вещи, которые мы должны им обеспечить. Я про хлеб, по медицину, школу, что там еще. И есть, конечно, мечты и планы, что хотелось бы сверх этого иметь. А это работа, а это развилия, а, а, а это, это возможность отдохнуть, это возможность Просто честно трудиться, честно зарабатывать и воспитывать детей, и помнить уже уважать родителей. Поэтому, думаю, что задача, как бы, с одной стороны большая, а с другой стороны не очень, да. Ну что нам мешает все вместе, понимая, что это наше ёмкость, что это мы тут заём, нам жить в нашей, нашей дикторе, что нам мешает делать правильные разумные поступки, что нам мешает что, не, не творить конфронтацию или там не принимать неправильные какие-то решения. Масса проблем сегодня. Масса проблем. Есть проблемы, которые от нас зависят. Есть проблемы, которые, есть проблемы, которые не совсем от нас зависят. Хотя наша проблема тоже очень важна. Поэтому думаю, что будем очень сильно стараться, чтобы работа Совета шла в конструктивном русском, чтобы мы ставили задачи, которые мы решать. Мы вот, мы скажем, это пока это, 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 это ну что я сейчас могу повторять, если мы, собственно говоря, все мы в этом живем, то все, мы это все конечно, не понимать, да? это все наше. Никто нас не заберет, никто нам ничего не сделает, никто нам за нас не решит проблему, да. Мы очень сильно заканчиваем мысль, очень сильно надеемся, что, что возможность будет каждому. А, я думаю, Б, участвовать в решении вопроса. Я очень сильно благодарен. Если мы будем получать не только поддержку, не как бы там, босс, там, да, не только, да, а поддержку реально, поддержку <скью> дела, поддержку, <скью> поддержку поддержку совета, мы всем вам спасибо большое. Спасибо. Я использую Я всем вам, уважаемые коллеги, спасибо. И за то, что поборолись, и за то, что выиграли, и за то, что провели сегодня сессию. Из-за того, что она сегодня состоялась, из то, того, что ее решение принято. Ну, можно по-разному ценить результаты голосования. В самом случае, я еще раз обозначаю, еще раз благодарю Николая. И вам спасибо, потому что Людмила Николаевна истинно побачила своих друзей, вороньев и всех, кто идет в демократию. Да не мало вас вороньев, вороньев. Не было, не Я очень сильно кричал, я очень сильно кричал. Я думаю, что не было нет, а нет у нас. Да, вот, да, ласкорец, Это правда. Да. Нет у нас такого. <уквы> что, что нам, в этом районе с людьми что, нам, и, что нам бояться, с кем нам воевать? Нет, нет, причина, как мы все говорим. <каклодин> а, поэтому, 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 Кстати, как ну, я Николай Николаевич, я уже тоже смотрю, что не осталось. Вот и 9 месяцев. И мы опять же идем в большом даже. Коллеги, еще раз всем спасибо за принцип. На этом сессии нашего колеса. Я благодарю задаю вопрос. Спасибо.